Здравствуйте, меня зовут Владислав Сухаренко, я врач общей практики. Продолжая тему храпа, мы сегодня с вами поговорим о диагностике данного состояния. Что же прежде всего нужно сделать пациенту, страдающему храпом? Это первичное обращение к лор-врачу, который проводит индивидуальный осмотр лор-органов и выявляет причину. Также используются эндоскопические методы исследования лор-патологии. Эндоскопия – это углубленный метод исследования ротоглотки, носоглотки, гортаноглотки. Это исследование также проводится лор-врачом. Оно является абсолютно безопасным и безболезненным. Следующим методом диагностики является риноманометрия. Это исследование также проводится лор-врачом, который при осмотре верхних дыхательных путей определяет непосредственно причину возникновения храпа и коррегирует лечение. При особых видах храпа, которые сопровождаются синдромом обструктивного апноэ сна, проводится так называемая полисомнография. По-другому в народе это исследование называют комнатой сна. В чем же заключается суть данного диагностического исследования? Человек погружается в сон, во время которого датчиками регистрируется постоянно электрокардиограмма, частота и глубина дыхательных движений, волны деятельности головного мозга и другие необходимые параметры жизнедеятельности. Проведя это исследование, врачу становится понятно, насколько грозным могут быть осложнения банального храпа. Он, соответственно, может сразу проводить его коррекцию. В том числе коррекция проводится в той же самой комнате сна. Этот метод исследования является более дорогостоящим и сложным, однако он уже доказал свою эффективность. В особых случаях также проводится лабораторная диагностика и другие методы обследований. Также необходимы иногда консультации врача-терапевта и эндокринолога. Это все подбирается индивидуально. А завтра мы с вами поговорим о методах лечения храпа. Всего доброго, будьте здоровы!